крысы не дают им Он спать. зашел в тот подвал из этого и увидел, что там на одной ноге надо стоять. С Это крысами. депрессия, я понимаю. А у вас Эти- Че у нас дедушка? Как ты еще рассказал? депрессия. Депрессия. Папа, видишь, в Германии такое слово выучил. Чуть что. Тут всех депрессия. Стресс. Депрессия. Штресс, как они говорят. У нас только штресса. Ich bin как- voll im Stress. Как моя Наталья бы имела депрессию, если бы она знала это слово. Да, особенно в молодости ей было. От чего Да. в депрессии быть? Но сейчас она зато на мне отыгрывает. А я молчу. Да. Твое молчание знаю я. Ну, чуть-чуть. Я маме сказала, что у нас ни разу ты голос не повысил, у нас тишина и покой. Я же дедушке сказала, он уже знает, где будет он проводить все свои отпуска, да, папа? Конечно. Единственное, дедушку знаешь, куда Рюдерсхайм отвезти? Там так классно. Да меня Там, этот там, знаешь, там музей Андрей вина, сегодня там так предложил, классно. если получится, в Париж свозить. Ну да. Ну ты уже был там. Уже тебе можно галочку поставить. Да, конечно. Спасибо вам. Кирочка меня туда отвезла, и ты. Но Бабушку она в Берлин возила еще, да? Орленок, где мой золотой? если получится. Вот у Орленка была депрессия. Слушай, папа, ты говоришь про нас. А у него какая была депрессия? А у него до сих пор? У него до сих пор в ужасе. А что? А ты что, не видел, как он первые дни сидел просто в гараже, нюхал наши вещи и все? Ты помнишь? Нет. Как не помнишь? А я что, Ну внимание тут он на это сидел в гараже. обращаю? Ну, дедушка его тут таскали. больше всего от этой Постоянно, стройки получает Ну, удовольствие. конечно, тут работы не початый край. А папа там красит. Фельдшпац. Вон, видишь, мы тон. Герои дня. Он все сам делает. Трудоголики. Я Орландо тут главный. Ева, ты не Сёськин мой. Сёськин мой, Сёськин. Сязечкин. А Андрюшенька радуется жизни, что ему красят его да. комнату. Любочкин. У нас у него Андрюшина комната в Ферзус, конечно. И как папа получается? Ну, только начал он. Я готовлю свет. Я говорю ему, мы